Здорово! Буду! Вся информация из проверенных источников. Интернет-аптека ⁇ Медика ⁇ Быстро, удобно, легко. Данная программа является информационной, не сотрудничает с производителями лекарственных препаратов и методов лечения, предназначена для лиц старше 16 лет. У всех упоминаемых лекарственных препаратов имеются противопоказания. Требуется консультация специалиста. В эфире вы здоров, здравствуйте. Невроз ⁇ обратимое расстройство психической деятельности. При этом нервные клетки головного мозга не разрушаются, расстраивается только их функция. Поэтому невроз называют функциональным нарушением. Детская нервозность связана с болезнями, травмами, в том числе психическими, или неправильным воспитанием. Как помочь своему ребенку избавиться от болезни, сегодня в выпуске. В принципе, возраст дебюта есть два таких возрастных пика. Это от 2 до 4 лет и от 5 до 7 лет. То есть в, эти возрастные критерии идет созревание мозга, и, вот эти вот возраста не являются критическими. То есть возраст 2 до 4, ну или может быть как бы вот чаще всего звучит возраст 3 лет, когда формируется собственное я, и возраст 5-7 лет, то есть это когда уже все основные структуры головного мозга созревают, ребенок идет в школу, и на него воздействуют вот эти вот стрессовые факторы. Основным, наверное, вот таким механизмом, который провоцирует появление невроза, является именно стрессовый фактор, либо это какая-то резидуальная патология нервной системы, то есть которая, допустим, незначительно выражена, но тем не менее она может давать какие-то последствия вот именно в проявлении неврозов. Как говорил Зигмунд Фрейд, появление неврозов начинается на пороге отчего дома. То есть здесь такой смысл кроется, что все начинается с семьи. То есть большинство вот этих вот ситуаций связано с какими-то стрессовыми ситуациями именно в самой семье. Чаще всего это, допустим, Разлука с матерью, это жестокое обращение с детьми, или наоборот эмоциональное отторжение ребенка, разные типы воспитания. Например, когда родители одно от ребенка требуют, бабушки, дедушки другое требуют, либо наоборот, мама, например, авторитарная, жесткая, папа более мягкий, или наоборот, то есть мама с папой местами меняются. Когда вот такая вот ситуация создается, то у ребенка возникают вот эти вот состояния. Ну и также стрессовые факторы, допустим, которые вне дома. Это начало обучения в школе, это адаптация в детском саду, то есть которая у всех может по-разному проходить. Еще в зависимости от того, какой изначально, допустим, вот, тип личности у ребенка. Есть дети, которые на стрессы адекватно реагируют, а есть дети переживательные сами по себе к неврозам относятся в классическом понимании. Это тики, заикание, НРС, НКПРС, патологические привычные действия, нарушение аппетита, связанные вот именно со стрессом, нарушение сна. Чаще всего встречаются это вот тики, НУРС и заикание. В зависимости от того, Насколько это выражено, то есть может потребоваться консультация как психолога, так и психиатра и невролога. То есть как бы тут с трех сторон необходимо обследование. То есть с позиции неврологии это исключить какие-то органические заболевания, которые могут провоцировать возникновение неврозов. А психиатры и психологи, они уже именно пытаются понять, какой фактор стрессовый вызвал и по возможности его устранить. То есть по большому счету получается, если это именно психогенное какое-то воздействие, воздействие вот этого психологического фактора, то по его устранении и сам невроз исчезает. Считается, что центры мочеиспускания ребенок начинает контролировать уже 6 месяцев, то есть до 6 месяцев у него происходит непроизвольное поражение мочевого пузыря, а с 6 месяцев уже произвольный контроль появляется. В принципе, большинство детей к возрасту 3-4 лет, они уже могут контролировать свои как вот эти тазовые функции, то есть они в туалет просятся, уже привыкают к горшку, но есть категория детей, у которых процессы созревания головного мозга нарушены, и получается, произвольный контроль над мочеиспусканием или над дефекацией, он нарушен. И поэтому вот, вот, эти вот состояния или НРС, или НКПРС возникают. Ну, как бы такой возраст, после которого правомерно устанавливать диагноз, это после пяти лет. То есть до пяти лет считается, что еще вроде как есть возможность подождать. Интенсивное лечение, но вот именно после пяти лет начинается. В этиологии, то есть возникновение, таким фактором придается как наследственной предрасположенности. У большинства детей, у родителей тоже был НРС до определенного возраста. Там у кого до 12 лет, у кого-то бывает до 18 лет. Либо это тоже какие-то остаточные проявления вот неврологической патологии, не грубой. Заикание, оно тоже у него есть вот такие же Возрастные кризы это с 2 до 4 лет, и с 5 до 7. То есть, чем раньше оно возникает, и чем быстрее начинает лечить, то прогноз лучше. С возрастом, когда уже заикание закрепляется, лечить его становится труднее. То есть бывает, что, вот, допустим, подростки приходят, у них уже давно это заикание, и с ними, конечно, труднее. Ну и особенно если, допустим, заикание возникает на чисто каком-то вот эмоциональном уровне, то есть когда четко определяется какой-то стрессовый фактор, например, разлука с родителями или развод родителей, или, например, адаптация сложно происходит в детском саду или в школе, когда этот фактор устраняется, то зачастую как -то вот это вот заикание тоже прекращается. А если на каком-то резидуальном фоне, то оно, как правило, может монотонно течь, то есть бывают периоды обострения или ремиссии, то есть возникает заикание, на какое-то время исчезает, потом опять стрессовый фактор подействовал, опять возникает. То есть может так непрерывно течь. Тики бывают вокальные, бывают моторные тики. То есть вокальные это выкрикивание каких-то слов, это подхрюкивание носом. Бывают чисто моторные тики. Это, например, чаще всего встречается пожимание плечами, повороты головой, какие-то навязчивые Мигание глазами или моргание глазами. В принципе, у них причина появления та же. То есть вот у них для всех для этих состояний у них провоцирующий фактор он как бы един. Нужно как бы родителям быть достаточно таким, такими хорошими психологами, чтобы, может быть, какие-то свои ошибки в воспитании постараться найти, либо обратиться к психологу, то есть посмотреть на самом деле, вот эти вот межличностные взаимодействия. Потому что не все же тоже родители, они могут признать, что вот, да, это вот, допустим, я виноват, и вроде как от меня вот эта вот ситуация идет. Потому что большинство стараются причину на стороне искать, а получается, что вот какие-то межличностные конфликты, они так или иначе сказываются. В лечении используется несколько как бы подходов. Это психолого-педагогическая коррекция, это медикаментозная терапия, это физиотерапия, фитотерапия, то есть, допустим, какие-то растительные средства, массаж, электросон, то есть, это вот все к физиотерапии относится. Ну, как правило, вот комплексный подход он больше эффект, эффект дает. Потому что для какого-то ребенка, допустим, медикаментозное воздействие возможно, а для кого-то достаточно будет только психологической какой-то коррекции и легких там фитопрепаратов или физиотерапии. В случае неврозов у взрослых врачи назначают препараты, улучшающие кровообращение головного мозга. Для детей их перечень ограничен. Почему это происходит, рассказывают наши медики препаратом выбора и, самое главное, препаратом основной терапии является лекарство для улучшения мозгового кровообращения. Такие препараты в основном выпускаются для взрослых, более старшее поколение, после 50-60 лет в связи с возрастными изменениями. Назначаются очень часто такие препараты. И на сегодняшний день масса новых препаратов, которые очень существенно улучшают качество жизни, улучшают мозговое кровообращение у старшего поколения которые приводят к хорошей памяти, к хорошим адаптации к стрессам. В общем-то, организм из-за этого не стареет еще какое-то достаточно долгое время. Но такие препараты, как правило, не применяются у детей с данными показаниями, с нарушением в нервной системе. Хотя на самом деле они показаны и нужны. Именно в этом случае на первом месте необходимость улучшить мозговое кровообращение. И, в общем-то, при анурезе первый препарат, который назначают врачи, это, в общем-то, на нервные окончания в мозге. Мозг это самый главный орган в нашем организме и у детей в том числе. Но почему же препараты не подходят? Взрослые, конечно, препараты не могут подходить детям по нескольким основаниям. Нельзя уменьшить дозировку допустим, в несколько раз, и таким образом достичь того же терапевтического эффекта. К сожалению, у детей даже разных возрастов восприятие лекарственных средств, оно разное, зависит и от массы тела ребенка, зависит от его умственного развития, ну и от индивидуальных особенностей. Чем меньше ребенок, тем более непредсказуемая реакция на лекарства у детей. Поэтому многие препараты выпускаются от 18 лет. И даже новые высокотехнологичные инновационные препараты не показаны для детей до 18 лет. С чем же это связано? Прежде всего это связано с отсутствием исследований на детях. На сегодняшний день в России запрещено исследовать лекарства без разрешения родителей. И вряд ли какие-то родители разрешат исследовать новые лекарства на своих детях. Это основная причина, по которой нет лекарственных форм или их очень маленькое количество. И когда в аптеке появляется что-то новое, и тем более для детей хотя бы от 5 лет, мы, естественно, очень радуемся, потому что на самом деле для детей почти нет лекарств. И чем младший возраст, тем их э, все меньше и меньше, потому что еще раз подтверждается тот факт, что производителям невыгодно, крайне невыгодно э, выпускать детские формы по причине очень дорогостоящего исследования и более того отсутствия законодательно закрепленных норм, которые бы позволяли э, каким-то образом отследить эффективность, безопасность на детях, потому что взрослые, конечно, они могут э, свою судьбу решать сами, используют свое тело для исследований на платной или добровольной основе. Ну, благодаря этим исследованиям им внедряются новые препараты. Выборка должна доходить до 2000 человек. Только в этом случае лекарственное средство э, запускается в производство. Постпроизводственный период, то есть после первой партии, продолжается исследование. Собираются массы э, лабораторных э, диагностических э, исследований дополнительно. Самая главная часть исследований – это когда э, из поликлиник, из обычных поликлиник, старший провизор или клинический э, фармаколог собирает информацию о побочных действиях уже новых препаратов. Эта информация э, в советское время собиралась очень активно и систематизировалась достаточно жестко. Сейчас эти все связи утеряны, и зачастую даже производители просят в том случае, если беременная женщина или ребенок, использовал по, по ошибке или по безысходности какой-то препарат, который раньше э, назначался только, только после 18 лет, получил эффективный результат, получил хорошие э, кли, клинические показ, показатели, то есть улучшение мозгового кровообращения в данном случае, они просят написать отзыв, и благодаря таким э, кропотливым, Крошечным шагам возникают дополнительные рекомендации, которые позволяют использовать лекарства более младшим поколением. Что же делать? Ну, конечно, нужно советоваться с врачом. Часто врачи знают, что именно посоветовать. И использовать те лекарства, которые все-таки показаны для детей. Они есть. Их очень мало, но они есть. Будьте здоровы это самый ценный дар, который есть у человека. Берегите себя и своих близких. До свидания. Интернет-аптека «Медика». Быстро, удобно, легко. Как-то раз Петрович сидел за компьютером. На сайте аптечной сети «Медика» он внимательно заполнял корзину заказа. Можете забрать вашу заявку в любой нашей аптеке. А еще линзы контактные? Можно? Конечно. У нас на сайте есть вкладка ⁇ Оптика ⁇ Интернет-аптека-медика. Быстро, удобно, легко.